Ну, ехали когда ехали сюда мы знали что команда у ильи владиславовича очень хорошая добротная проповедующая такой силовой футбол вот. поэтому мы хорошо в принципе изучили соперника несмотря на то что у нас тоже есть кадровые потери вот. ну, команда выполнила установку которую мы ставили сыграли четко строго то есть главное было не пропустить вот. Не так много мы игр сыграли на ноль в этом чемпионате, поэтому это важно. Вот. То, что где-то немножко не получилось впереди, ну, будем над этим работать. У нас есть еще время. То есть сейчас длительное межсезонье. Видели, у нас сегодня было много молодежи. Вот вышел в конце мальчика в 1995 -го года, который в принципе имел неплохой шанс к завершению. Не получилось. Поэтому в этом плане, думаю, еще работы намного. А по самой команде хочу сказать спасибо всем ребятам, что действительно отдались в игре. Вот. Может, какие-то моменты и не получились, но у нас были на это объективные причины. Будем с ними работать. Ну что, хотел бы поздравить всех с окончанием этого круга. И я бы сказал, что и начало второго круга. Что если касается игры, да, мы хотели сегодня победить. Некоторые ребята у нас не играли в связи с тем, что вы знаете, после игры с нефтяником очень много было удалений, очень много было раздано карточек, которые не обязательны. Вы все это прекрасно знаете. Сказалось то, что не играл наши сегодня лидеры. Немножко надо было перестроить игру. Те люди, которые не на своих позициях играли, все равно это ну, небольшой сумбур такой был, особенно в первом тайме. Во втором тайме попытались это успокоить. Понятно, что «Зирка» играла и довольна ничьей, мы недовольны ничьей. Мы хотели закончить на хорошей мажорной ноте, победы. Но, к сожалению, без ударов нет, особенно во втором тайме, нет мячей. То есть мы во втором тайме особенно мало нанесли удара по воротам. Ну, это так, что вкратце. Что касается, если так брать, анализировать этот круг, то мы прошли с большими перепадами, с синусоидами. То есть очень мало игр мы выиграли дома. То есть там, где мы должны были брать очки, мы много очков растеряли сами. У нас, к сожалению, хромает реализация, особенно это у нас касается нападения. У нас нет человека, который может поставить точку в матче. То есть мы создаем много моментов, но не можем их решить. Вот это раз. Очень хорошо мы сыграли на выезде. Много очков мы взяли на выезде, где приходилось включать немножко перестраивать игру и больше действовать на быстрых атаках вторым номером. То есть нам бы это больше удавалось. Там, где мы хотели сыграть, и многие болельщики видели первым номером, то есть имея подавляющее преимущество, у нас не получалось поставить точку, и это еще повторяюсь в финальную точку в завершающей стадии атаки вот. ну, сейчас будет межсезонье будем искать людей, смотреть их, просматривать потому что это вечный поиск то есть вечная селекция, она не останавливается, все равно с кем-то общаешься, созваниваешься. У кого-то есть более-менее состав стабильный, вот, где-то футболисты переходят из команды в команду, то есть идет, особенно в первой лиге, вот такая вот кутерьма, все на одном месте, шага вперед нет. Поэтому не вижу смысла работать с людьми, которые перешли в одной команде, побыли полгодика, в другой команде побыли полгодика. Так ходят из команды в команду. Мы хотим построить команду, у нас уже определился костяк, хотим построить команду, которая бы уже ставила перед собой задачу какую-то серьезную. Поэтому, поэтому на, на это нужно время для молодежи, чтобы она обтерлась, притерлась и еще более уверенно играла. Почему? Потому что с каждым периоду времени мы же ставим перед ними определенные цели и задачи в плане игровых моментов то есть то что было год назад и полгода назад это нас уже не устраивает то есть мы предъявляем требования уже как людям к премьер лиге поэтому конечно отсюда и требования отсюда если вы помните какие некоторые футболисты молодые были еще год назад полтора года назад и какие они сейчас сейчас уже многими интересуются клубы премьер лиги мы будем рады если футболистов заберут или купят, то есть это уже как бы не в моей компетенции, это в компетенции президента. Вот и хотелось бы, чтобы люди понимали, что для того, чтобы что-то достичь, нужно какое-то время, этап, этап нужно пройти его, конечно, желательно без потерь, без каких-то падений, провалов. Для того, чтобы выступать ровно, нужно стабильный состав и стабильная лавка, которые могли бы усилить. У нас, к сожалению, очень в этом плане, у нас есть костяк, но усилить славки у нас, это у нас проблема. То есть команда молодая, и некоторые футболисты еще не понимают требований. Они то есть, привыкли играть в какой-то молодежный футбол, а здесь уже нужно перестраиваться, здесь уже более серьезные требования. Вот. Хотелось бы сказать, что э, мы планируем несколько сборов, в том числе у нас будет, э, президент организовывает турнир, в феврале месяце. Вот, то есть это ближайшие команды, то есть директор клуба связывался с, с клубами там, первой лиги, дублирующие состав. Понятно, что премьер-лига уедет за границу. Поэтому хотим, чтобы, так как поехать в принципе некуда будет, хотим на базе нашей великолепной, которую построил президент, спасибо ему, то есть провести турнир на искусственном поле, то есть две подорупы создать. Все, все подробности вы можете узнать, это у нашей пресс-службы. Когда он начинается, в каком формате будет проходить, поэтому где будет много футболистов, которых будут люди просматривать и которых будем мы просматривать, я считаю это очень хорошая идея. И, то есть в том плане, что есть возможность и сборы провести и подготовиться к новому сезону и просмотреть селекционную работу провести качественную то есть посмотреть может у кого-то в клубе посмотреть кто-то приедет может какой-то дубли хороший парень появится Но уже другой вопрос как этот вопрос будет решаться потому что сейчас вы знаете в нашей экономическая ситуация в стране очень тяжело решить вопрос там по переходу какого-то футболиста будем надеяться что все равно ребята будут прогрессировать и шагать вперед это уже будет зависеть от их внутреннего понимания наших требований Obrigado.